Есть большая группа аграриев, которая внимательно тебя слушает. Как ты э, сам видишь, кто-то, кто конспектирует за тобой, в чем-то преуспел? В чем-то да, конечно. Ну, просто эффективность очень маленькая. Но если есть пять процентов, то это хорошо. Но люди не любят простые и понятные вещи. Им нужно сложные, такие вот загадочные. Поэтому, когда ты им что-то просто говоришь, сделай там просто то или просто это, они этого не делают. Это неинтересно. Ну хорошо. <свеческая> Если немножко о глобальной картине. Ну вот этот год с Самый тяжелый для агрокомплекса. Ужасно тяжелый для агрокомплекса. Не думаю. Это не самый тяжелый год для агрокомплекса. То есть я видел года гораздо тяжелее для агрокомплекса. Ну, то есть, смотрите, если убрать ну, человеческие переживания и человеческие трудности, это год не тяжелый для агрокомплекса. Ну, не самый тяжелый для агрокомплекса. Были гораздо хуже годы. гораздо тяжелее. Я не беру оккупированные территории, не беру территории, где ну, непосредственно были боевые действия. То есть, без сомнения, наверное, для этих мест это самый тяжелый год. А для тех, где этого не было, нет, это не самый тяжелый год. Ну, например, смотрите, 2004 год был гораздо тяжелее для агрокомплекса за счет экономики или за счет климата? за счет экономики и климата и всего остального, то есть по совокупности факторов. а цены? на элеваторе цена кукурузы 148 долларов 60 центов. Угу. это не так мало. то есть это не бесплатно. В 2004 году с НДС цена была 65 долларов. Но ну, расходные стоило... материалы так, стоили так, чуть так. дешевле. Аренда земли стоила как бы дешевле. Но давайте так. Несколько лет назад кукуруза в порту стоила 150 долларов. Без НДС ровно эти же деньги. Все. Ну, просто люди сами виноваты в этом. Ну, вот те же самые аграрии, да, они побежали хватать землю нахватались земли, перебивают друг у друга эту землю. Потом э, какие-то уплатили дурные деньги за эти права аренды, пока перекупали друг друга. Потом подняли цену аренды там до 300 долларов за гектар. Ну вот. Сейчас наступила некая расплата. Как по-твоему, у кого в принципе есть шансы следующий год прожить нормально? Ну, у всех, кто не бежал, разрывая штаны, знаешь, через три ступеньки. Все, кто не бежит, так, кто немножко просто включит разум, да, и не будет жадничать, и не будет там пытаться сорвать, урвать и так далее, и тому подобное, тот спокойно все это переживет, чего нет. Те, кто, как я, давно не хватают землю, а просто мы потихоньку, органически развиваемся, строим какую-то инфраструктуру и так далее и тому подобное, ну, ну, нам грех жаловаться. Ну вот, как бы, смотри, просто я, я, я только про бизнес. Я не говорю про общие вещи, да, про гибель людей, про все что не говорю. Это жалко, это больно. И, и хуже года не было, чем это. В моей жизни никогда. Но если брать чисто бизнес, вот просто бизнес, да? Я не вижу в сельскохозяйственном бизнесе ничего критического. У меня Бог миловал. То есть у меня до ближайшего моей земли не дошли где-то 40 километров. То есть там их раздолбили под гадичем в хлам, и слава богу, они дальше не смогли про продвинуться. Там была такая отвратительная дорога, куда вылыка будивництва не дошло, они по ней поперлись, ха-ха-ха, идиоты. Наверное, 90 километров. И я ехал 4,5 часа на джипе. Понимаешь, да, они туда поперлись эти бараны, понимаешь. Да? Понятно. Тупорылые, блин. А, ну, а все-таки, э -э, каким будет твой следующий год? Что ты будешь делать? В сельском хозяйстве. Юра, mm. буду делать все то же самое. Спокойно буду сеять. Спокойно буду убирать и все буду делать. А что меняется? Ну, там, не будет электричества, куплю еще больше генераторов. Понимаешь, да? да. Не будет там газа, ну, вот сейчас ставлю какие-то твердотопливные грейки на те сушки, какие возможно. Угу. Но посею более ранние гибриды, чтобы гарантированно, ну, меньше сушить, да? там посею много суи, там опять, ну еще что-то, ну поводумывай что-то, конечно. А скажи, как ты думаешь, вот возможно ли в каком-то обозримом будущем, э, ну скажем так, группа э, хозяйств, ну вот таких там в районе 10 тысяч до 10 Которые бы сами себя обеспечивали, там, ну, например, биогазом. Конечно. И сами бы себя обеспечивали, ну, может быть, даже и удобрениями. Не, удобрениями нет, Юра. нет, к сожалению. Это... К сожалению, с соляркой удобрениями. Юра, да? Это биологические комбинации. Юра, ты рассказываешь мою мечту. я да. все делаю так, чтобы вообще ни от кого не зависеть. Но, к сожалению... Удобрение мне придется покупать всегда, угу. и солярку мне придется покупать всегда. Ну, то есть, например, если ты делаешь там, там биодизель, к примеру, да, угу. его лучше продать и купить дизель. Скажи, вот если по э, циклам э, двигаться, по. По агрооперациям. Э, Сейчас многие думают о том, чтобы изменить севооборот. Многие отказываются, например, от кукурузы и от других затратных и сложных в перевозке вещей. Ну, логично. А чем это заменять? Ну, тем, что менее затратно и меньше, и меньше страдает от логистики. Ну да, Но, оно, смотри, оно, смотри, же, оно же про еще продаваться должно Оно все продается. То есть нету такого, что не продается. Ну, что не продается, скажем. Ну, ну гречка, например, не продается. Да, То есть ее там больше, чем сколько-то не надо, да. Там. Угу. Ну что еще у нас не продается. <звы> ну, жи -то. Слабо да. продается. Его больше, чем сколько-то не надо. А Наверное. Овес тоже имеет такой предел насыщения достаточно быстрый. Но если мы говорим, там, соя, неограниченное количество. Подсолнчик, не люблю его, но тоже достаточно большое количество. Рапс, любое количество, да, но достаточно большое количество. То есть, ну вот, пожалуйста. Ну, я, допустим, смотри как бы я бы на месте людей сеял бы свой. То есть соя что? Смотрите, проблема в чем? Сегодня что стоит дорого? Аренда земли. Касается всех культур. Убираем. Количество топлива, которое ты тратишь на полный цикл какой-то культуры. Mm -hmm. Логистика до элеватора. Если культура нуждается в элеваторных услугах. Дальше. Энергоносители на элеваторе. Угу. Если культура нуждается в сушке. Дальше. Логистика к месту продаж. Чем дороже товар, меньше объем, то есть тем логистические составляющие становятся как бы меньше потом удобрения, если культура нуждается в удобрениях, ты сегодня покупаешь за очень большие деньги удобрения. Если культура не нуждается в удобрениях, но ну, она становится как бы лучше, да, для этого времени. Ну то есть, скажем. В конкуренции с рапсом выигрывает соя, да, которая требует меньше удобрений. Ну, сложно сказать, если кто-то умеет выращивать сою. Именно. И умеет да. выращивать рапс. Ну, например, да. Он получает, ну, рапса, давай так, если погодные условия более-менее, ну, давай, там, от 3 до 4,5 тонн. Да. Ну, бывают некоторые до 5, какие-то регардсмены, но это такое не так часто бывает и не на круг, да? Сою тоже люди выращивают там от 2,5 до 4 тонн. Ну вот. А стоимость? Стоимость у них похожая друг на друга. Ну, на сегодняшних условиях, хоть внутренняя цена, хоть внешняя цена. Ну, да, да. Они похожие друг на друга. Ну, понятно, потому что логистика, ну, тоже похожая друг на друга. Угу. Ну, если стоимость похожая, значит, логистика похожая. То есть, натура у них похожая, то есть, поэтому плюс-минус логистика, одинаковые деньги. Если посмотреть на элеваторные затраты, они тоже похожие, Просто условно сою может принимать каждый элеватор, а рапс не каждый элеватор. Mm -hmm. Ну, ну да. то есть дальше. Из-за мелкости зерна. Из-за мелкости зерна, из-за более короткого ну, периода уборки да, на рапс. Mm -hmm. То есть со сою каждый может. Ну, из-за высокой масличности. Тоже некоторые сушки просто не могут mm -hmm. сушить рапс, а сою могут. Понятно. Скажи, а с э, пассивным материалом могут быть проблемы? Я не вижу пока. Но проблемы не, могут ни быть... Не по не по радости. Ну, смотри, в этой стране сегодня, в стране, которая находится в состоянии войны, могут быть проблемы с чем угодно. <ключат> ну, например, да? То есть, если выключится весь свет везде, ну, условно, не будет электричества то семенные заводы, которые производят это в этой стране, ну, скажем так, ну, в большинстве своем или не будут работать, или там условно на генераторе это дороже, или не успеют привести генераторов, или еще что-то, или успеют. Поэтому на сегодняшний день я не вижу риска, что это... Но в конце концов семена можно импортировать. На вот такие культуры. Да? Угу. На пшеницу, конечно, ты не импортируешь семена, это сильно много. но она уже и условно с пшеницей мы определились. Да? То есть сколько ее посеяно, столько ее посеяно, сколько-то ее взойдет, сколько-то ее не взойдет, сколько-то ее перезимует, перезимует сколько-то не перезимует. Весной придется выбирать кукуруза, соя, подсолнчик. Вот это вот основной выбор из трех культур. Кукуруза, соя, подсолнечник. Ну хорошо, а есть у тебя э, какие-то внутренние э, установки, какие-то рекомендации по сортам гибридам? Да люди понимают, что им сеять, но ну, плюс-минус. Угу. То есть кто-то сеет традиционно, что-то любит. Угу. Кто-то, например, любит какой-нибудь там гибрид в определенной зоне. Что подсолнечника, что кукурузы. Кто-то так глубоко не разбирается. Например, в подсолнечнике, они говорят, надо сеять сингенту. А в там, кукурузе надо сеять Монсанту, mm. а там okay. где-то там еще что-то надо такое сеять. Ну это просто так, ну, ну это так просто традиционное вот, утверждение, которое абсолютно как бы на мой взгляд неправильное, но это как-то вот так. Гибриды понятно, ну надо брать ранние, которые скорее всего там дозреют, досохнут и на них не придется тратить газ. Который непонятно, будет или не будет. И непонятно, если будет, то по какой цене. Хорошо. <связь> а что по удобрениям? Ну, это ведь, наверное, самая дорогая в процессе... Самая дорогая Статья? в процессе расходов это арендная плата за землю. Дороже этого ничего нет. Это самая дорогая. А за ней удобрение? Нет. За ней логистика. За ней, если, например, это кукуруза, да, то следующая статья расходов – это газ на сушку и солярки. Это потом, наверное, идут удобрения. Потом идут семена или пестициды. Это плюс-минус похожие расходы. Потом идут, наверное, люди, работники, потому что сегодня проблема в чем? Сегодня люди говорят, все подорожало, поднимите нам зарплату. А то, что твой товар подешевел, это как бы никого не касается. Ну, добро пожаловать в наш клуб. Ну, сегодня парадоксальная ситуация. Сегодня... Если ты хочешь что-то продать, ты не можешь ничего продать. А если ты хочешь что-то купить, то все дорого. По-твоему, ну вот разумное питание растения, оно как выглядит? Для этого года самая разумная система питания или ничего, или под те культуры, которые можно ничего, или немного азота. Точка. Немного азота в каком виде? В любом виде, в самом дешевом. Ну, например, вот система удобрения сои. Да? Mm -hmm, да? Ничего. Точка. Система удобрений подсолнечника. Ну, 40 килограмм действующего вещества азота. Точка. Система удобрений кукурузы. 70 килограмм действующего вещества азота. Mm -hmm. Точка. Нитромофоска. Mm -hmm продавцам оставить. Хай люди И все остальное. Калий. Туда же. Микроэлементы. Туда же. Но я думаю, что, это, что этот совет очень понравится. Не знаю, нет, он смотри, он всегда людям страшно не нравится. Причем, Когда они уже купили удобрение, он не нравится. Да. Когда угу. они еще не купили, тоже не нравится. Не нравится агрономам. Ну, это понятно. Ну, все. Скажешь, когда там у нас, как говорят в строительстве, что кто главный, самый главный враг инвестора? Архитектор. Угу. А в, в сельском хозяйстве главный враг инвестора это агроном. Ну, я тебе рассказывал, я был на заводе Вадерштадт и э, увидел там установку, которая делает жидкий азот из воздуха для да. лазерной резки. Можно ли из воздуха делать удобрения? Из нее делают удобрения из воздуха путем траты огромного количества энергии. Угу. Все. Сегодня удобрения делаются, азотные удобрения делаются из воздуха. Ну, азот точно берется из воздуха. Сначала вот такая вот установка добывает азот из воздуха, потом есть два пути. Ну, на самом uh -huh. деле, есть два пути. То есть э, азот из воздуха в дуге с водородом uh -huh. или в дуге с природным газом угу. и водой. В Украине, да и в принципе везде в, Европе, везде в Европе, система построена следующим образом. У нас используется метан как источник водорода, потому что в Советском Союзе все заводы по азотным удобрениям были построены с функцией летней утилизации газов. Вот газ лишний был летом. Его утилизировали путем производства там карбамида, азотных удобрений. Все. То есть для Украины ну, эти заводы надо А. Закрыть, продать их специалистам и перестроить здесь систему. На то, чтобы она делала амяк, например, из... Водорода и азота. Все. Ну, смотрите, сейчас... Но как фирташ бы, же будет сейчас, против. А? Фирташ же будет против. Фирташа, я думаю, надо переместить сюда в Украину и найти ему гораздо лучше гостиницу, чем у него в Австрии. У нас есть много хороших гостиниц. Там на Лукьяновке есть одна гостиница, неплохая. Ну, да. То есть, ну, там... Там же и соседний номер отдать, например, Ахметову. Потом еще есть тоже много людей, кому можно отдать соседние номера. Как по-твоему, какие структуры в сельском хозяйстве сегодня наиболее жизнеспособны? Но ну, какие формы организационные наиболее перспективны? Ну, я смотрю, Любые. скажем, там, на человека, у которого там тысячи гектаров, и у него там две, две делянки гибридизации по 150 гектаров, и он отлично живет. Я смотрю, скажем, Не, ну смотри, там... извини меня, пожалуйста. Если на... ты имеешь возможность 30% своей площади отправить на делянки по гибридизации, конечно, ты будешь нормально жить. Но э, столько не надо гибридизации. Да, но это частный случай, который показывает, что в рамках тысячи гектаров можно построить эффективное хозяйство. Да, можно в любом а можно, можно не построить, да? Можно построить, а можно не построить. То есть это не имеет значения. То есть смотрите, самое устойчивое предприятие в Украине и, ну вообще в любом месте мира, самое устойчивое предприятие это давайте, 10 тысяч гектаров, от 5 до 10 тысяч гектаров. А это еще достаточно просто управляется и позволяет выстроить практически автономную инфраструктуру. То есть там хватает критического объема. От 5 до 15 тысяч гектаров. То есть уже даже, ну, давайте, 12. Угу. Потому что после там 12, 10, 12 тысяч уже начинается другой, нуждается в другом уровне управления. Это не каждый умеет. Ну, не, так, ну, не, не такой простой уже к управлению процесс. Ну, не каждый умеет и простое управление. Ну, когда простое, это больше людей умеет. Это мы даже, ну, особо, ну, это может даже на врожденном, да? Ну, у нас, по-моему, большинство на, на, на этом зиждется, нет? Нет, смотри, если, ну, как бы, если там коллектив, давайте так, до там 200 человек, это еще можно как-то управлять. Mm -hmm. Если больше... Уже тоже можно управлять, но только этому надо учиться. Но но... Если коллектив до 30 человек, то, в принципе, это ну, совсем не сложно. Угу.